Здорово, друзья! Сегодня такая тема, почему перегреваются тормозные диски и особенно почему они свистят. Так, на примере будут заводские старые ну и в принципе вот любые колодки старые, это NBK. Так, достаем заводские. Сейчас все поймете, ребята. Берем колодочку. В общем, ребята, спустя определенный пробег у вас получается вот такая выработка на тормозном диске. И именно эта выработка задевает эти края, и получается свист. И ладно, если старые колодки просто присерлись, у вас просто будет свист. Бывает, свистит, либо здесь задевает также свист, либо когда они уже совсем стираются и бороздка намного больше, уже задевает металл. Но это, конечно, уже совсем лютый вариант. В основном просто задевает вот здесь вот. Ну и получается, ребята, вот такой свист. И, естественно, вы уже начинаете менять колодки. Но как только вы их меняете, у вас что-то происходит не то. У вас перегреваются тормоза, и диск становится синим. Вот новая колодочка. Вы ее вставляете. И она уже здесь начинает клинить. Бывают такие случаи, что она уже заходит и просто обратно не выходит. И она всегда почти в прижиме. Из-за этого диски начинают краснеть, синеть. И, в общем, их уже ведет. Если вы видите вот такую бороздку, либо меняете тормозные диски, либо просто каким-то колхозным методом ее убираете. Даже есть видос в сети, как вот эта бороздка просто зажевывает колодки, и они не могут выйти. Я вам этот видос покажу. Ну и как вы, ребята, понимаете, то, что они очень сильно вклинили, и вытащить их очень-очень тяжело. Также бывает порой, что нужно выбивать молотком и зубилом. И мой вам совет, если вы увидели такую бороздку на диске, срочно что-то предпринимайте. Но когда вы же поставили новые диски и колодочки, конечно, такого не будет. Ни скрипов, ни перегрева закусывать не будет. Все, ребята, из личного опыта. Конечно, слишком сильно не закусывало, но у меня перегревы пошли после того, как только я поставил новые колодки. А стояли вот эти, но они у меня гремели. Эти колодки у меня стали греметь, потому что здесь была пластина противошумная. Она отошла и вставала как-то раком боком. Суппорт прижимал, и был щелчок. Как только я их заменил на эти, у меня пошел жесткий перегрев. Вот тут была синяя такая полоса. Потому что они уже слегка подзакусывали. Конечно, не полностью, а слегка. Ну, в общем, ребята, все, в принципе. Что хотел, я рассказал. Кому интересно, где я затарился вот такими спортивными дисками, ссылочка будет в описании. Все, всем удачи и пока.